Двери закрытые поздней порой, кто-то стучит, отзыва нет и усталой рукой кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, круто стучит, нежно стучит, сердце открою, недуги стелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, круто стучит, нежно стучит, сердце открою, недуги стелит, снова Христос стучит. Сердце уныние и радости нет, кто-то стучит, в доме погас утешение и свет, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, круто стучит, нежно стучит, сердце открою, недуги исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, круто стучит, нежно стучит, сердце открою, недуги исцелит, снова Христос стучит. Совесть томит обличение глаз, кто-то стучит, зов не смолкайся, еще не час, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открою, недуги исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открою, недуги исцелит, снова Христос стучит. Стук все сильнее звучит за стеной, кто-то стучит, грешник, покайся и сердце открой, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, круто стучит, нежно стучит, сердце открою, недуги исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, круто стучит, нежно стучит, сердце открою, недуги исцелит, снова Христос стучит.